Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал в хадисе, он сидел с сахабами, и он сказал им: «Я слышу то, что не слышите вы, и я вижу то, что не видите вы». Он сказал: «Воистину небеса скрипят». Он сказал: «Воистину, братья мои, небеса скрипят, ибо они имеют право на то, чтобы скрипеть». Он сказал: «Причина, по которой Вселенная скрипит, в том, что там нет места и в 4 пальца, чтобы на ней не поклонялись ангелы Аллаху». Он, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что наверху Каабы есть дом, на ее крыше есть дом, и он в небесах. Он сказал, что каждый день 70 тысяч ангелов заходят в него, чтобы совершить обход, и они больше никогда не возвращаются оттуда. Каждый день новая свежая группа ангелов из 70 тысяч заходит и уже никогда не возвращаются. Аллах есть Господь миров.